Друзья, приветствую вас на своем канале Пламя. Спасибо, что смотрите мои видео. Сейчас я вам расскажу о том, как размечают угловой камин. 5 декабря, вот такой вот дождь, крыши еще нету, все капает. Значит, приспособили такую систему водостока. Значит, угловые камины, они отличаются от прямых ограниченностью своих размеров. То есть угловой камин, он имеет определенные свои параметры, то есть свои требования, такие как толщина стены 25 сантиметров, глубина топки должна быть не меньше 50 сантиметров. Ну а если 60, то это еще будет лучше. В камине уже установлен дымоход, труба установлена, но она еще до конца не доделана. Раньше у нас продавали трубы асбестоцементные 5 метров 30 сантиметров длиной. Сейчас трубы стали делать 4 метра длиной. Значит, сечение трубы у меня 19 сантиметров. Как бы не совсем подходит. Можно было бы и побольше, конечно, там 20-25 сантиметров. Ну, что нашли, то и купили. Разметку я начинаю с того, что без раствора раскладываю кирпичи, позиционирую камин на месте. Позиционирование происходит в каждом помещении по-своему, то есть исходя из данных помещения. Ну, допустим, комната, да, у нас здесь наблюдается вот дверной проем, соответственно, за пределы дверного проема мы выйти не можем. Это нас ограничивает, конечно, в размерах камина. Чтобы получился портал 75 сантиметров, мне пришлось камин выдвинуть вперед, так как боковые стенки при увеличении портала, они, соответственно, уходят в левую сторону, ну, также в правую, и упираются в заднюю стену или в боковую стену, несущую, ограждающую конструкцию. Соответственно, чтобы у камина глубина 60 сантиметров получилась, чтобы у меня огнеупорный кирпич не врезался в блочную стену, ну или в кирпичную, там какая есть, мне надо его выдвигать камин вперед. Соответственно, что происходит? Вся конструкция становится очень громоздкой, громадных размеров, непропорционально, выглядит негармонично, потому что сечение портала по соотношению со всем камином очень маленькое получается. Ну, гигантских размеров камин и маленький портал. Чтобы сделать портал больше, соответственно, надо увеличивать еще больше камин. И также угловые камины сопряжены с дополнительной сложностью, это устройство самого дымохода. То есть здесь дымоход будет позиционироваться не параллельно порталу, он будет прямо квадратного сечения, а дымоход 6 кирпичей 25 на 25 сантиметров внутри. Ну или, как правильно говорить, 27 на 27 сантиметров внутри. Дымоход будет разворачиваться перпендикулярно, то есть по оси будет выходить на плоскости левой и правой стены и будет соединяться непосредственно с дымоходом, который уже установлен. Первый ряд у меня будет черновой, первый ряд уйдет в пол. Когда зальется стяжка, будут устанавливаться теплые полы, первый ряд у меня как раз уйдет в этот слой. Соответственно, с этого ряда, с первого ряда уже у меня чистый пол начинается, я от него буду расчет делать всего камина, всей конструкции. То есть первый ряд я не считаю. Сверху первого ряда будет начинаться дровник. Дровник будет выполнять чисто визуальную функцию, то есть пользоваться им не будут. Главное, чтобы была какая-то небольшая ямка, да, углубление под камином. Значит, дровник будет тоже неглубокий, может сантиметров 50, не больше. Что я еще здесь буду делать в этом камине? Буду устанавливать приточный канал. Размечаю я его очень просто, по 12 сантиметров от каждой стороны угла, по пол кирпича, чтобы я мог этот канал выложить из кирпича. По 12 сантиметров отступаю от каждой стенки и делаю отверстие
в плите. Здесь у меня плиты перекрытия лежат. Под плитами перекрытия подвальное помещение. Приточный канал будет выполнять две роли. Первая, не будет засасывать камин воздух из помещения, а будет автономно работать. Даже можно будет полностью портал перекрыть фанерой там, или листом гипсокартона. Камин будет работать стабильно, то есть брать воздух из подвала. Приточка будет перекрываться задвижкой. Задвижка будет поворотная, то есть я формирую канал приточный, в нем устанавливаю задвижку. Расчет идет 500 кирпичей на этот камин, вот таких пластички, и 200 кирпичей огнеупорных. Также 5 мешков огнеупорной шамотной смеси. Ну, цемента там сколько надо, столько и будем покупать. Песка тоже где-то полкуба пойдет, может даже меньше. Еще инструменты какие, ну, режущие, да, болгарка там нужна, кирочки, уровни. У меня вот есть нивелир. Как я размечаю, я вот так поставил. У меня вот эта стенка 1,5 метра получается. Я эти 1,5 метра от угла отметил здесь. И по лазерному нивелиру очертил карандашом линию. Также я буду периодически проверять себя горизонтально, ну вот данным прибором. Прибор фирмы RGK 360 градусов показывает. Я очень им доволен. Работает. Вот уже, наверное, месяца 2 батарейки так еще и не менял. Дальномер фирмы RGK. Смотрите, замеряет квадратную площадь, можно померить. Если вам надо кубатуру померить, да, объем, то вы нажимаете еще раз, получается М3. Вы также высоту, ширину и длину. И он автоматически показывает кубические метры. Очень удобно. Еще будет у меня станок, на котором я буду вырезать, нарезать сложные кирпичи там или несложные, это уже время покажет. Сейчас я прорублю дырку для приточного канала и потом дальше продолжим видео. Ушло времени у меня час на то, чтобы прорубить такую дырку. Что, друзья, я спустился в подвал, показать вам приточное отверстие. Делаю более квадратной формы. Формировал я первый ряд камина. Значит, от угла я отступил 5 сантиметров. И здесь также я от линии, от этой, вот что я начертил, тоже отступил 5 сантиметров. Это я сделал для того, чтобы выделить карниз, который пройдет после дровника, отделить, так сказать, камин от основания. Как обычно, по традиции, в каждом видео я выкладываю какую-нибудь часть информации, о которой мало кто знает. Вот на примере этой лейки я сейчас продемонстрирую, как работает горячий дым и холодный дым. Дым очень раскаленный, его инерция очень высокая, скорость прохождения очень большая, масса очень низкая. То есть вот, смотрите, что происходит. То есть вот он, не задерживаясь, свободно летит в трубу. Сейчас я покажу, как работает холодный тяжелый дым. То есть когда прогорел костер, у дыма масса увеличивается за счет того, что он холодный становится, и соответственно опрокидывается. То есть нет у него скорости. Скорость 0. Вот такой песок. Но он уже влажный и тяжелый. И смотрим, что с ним происходит, да? Вот вы видите, ничего не происходит. Все забилось. Лейка, дымоход. А что это происходит? Значит, происходит то, что вываливается через край. Вот на примере простой лейки я вам объяснил элементарный, второй закон Ньютона и как работает дымоход в мангалах и каминах. Чем горячее газ, тем он легче и тем больше у него скорость. Чем холоднее газ, тем выше у него масса больше и медленнее скорость. Так что вот, ребята, учитесь, пока я жив, да, я передаю вам такую вот информацию. Так, друзья, представляю вам Андрея. Андрей мне делает задвижки на камины.
на приточки, на дымоходы. Андрей очень знаменитый у нас в Майкопе кузнец. У него есть своя кузня. И вот он сейчас расскажет, чем он занимается, покажет свою работу. Прошу. Да, мы изготавливаем кованые ворота, кованые перила, любые мангалы, навесы. То есть, что душе угодно, то мы изготавливаем. Работа, которая делает. И скажи, как вы работаете по краю Краснодарскому, да? Вот сейчас, кстати, в Питере делают. Да, заказ. работаем везде, как бы, куда не закажут, так сказать, по всей России. Работ много, Человек много хороших отзывов, профессионально этим занимается. люди довольны очень работами, не знаю, видно будет, не видно. Это вот в основном ворота. Также у нас тут имеется множество всяких перил. Много работ, в общем. То изготавливается все это на профессиональном оборудовании. Имеются пневмомолотки. Все это делается на горячую, все делается вручную, собирается индивидуально каждый эскиз, каждый рисунок по желанию заказчика. То есть работаем мы по регионам, то есть везде. Самое большое предприятие, что есть в Республике Адыгея, наверное, в крае, это вот наше производство. Я рекомендую вам Андрея. Прошу любить и жаловать. Если какие-то вопросы, вот, можете писать на мой сайт. Смотрите внизу там номера телефона Андрея. Вот, напрямую ему звоните, общайтесь. Вот, какие вопросы более детально, что он сможет сделать, что у вас там, какие есть предложения. Прошу, обращайтесь. Да, выезд мастеров, замеры, все это бесплатно. Каминные наборы, каминные решетки, то есть все, что касается металла, делаем все. Да, и именно эксклюзивный вариант эксклюзивно, будет. да, что Не ни у такой, кого что... такого не будет, что пошел в магазин и купил. Такого нет. Все индивидуально, что пожелает заказчик. Какой рисунок, что-то может с головы, может что-то, не знаю, у кого какая фантазия. То есть мы это все воплощаем в жизнь. Мечту воплощаем. Да, мечту воплощаем. Спасибо, Все, всем пока. Мы сейчас звоните, пишите. Заниматься. Друзья, вы посмотрели видео про то, как я размечаю камин, что надо для этого сделать, немножко о принципе тяги, технологию, и познакомил вас с кузнецом Андреем. Еще дополнительно я выполняю услуги, исправляю мангалы, камины. Если они у вас дымят, пожалуйста, присылайте мне видео, фотоматериалы. Я их изучаю, делаю анализ и даю вам рекомендации по исправлению конструкции. Я имею уже достаточно большой опыт в исправлении. Также я еще делаю 3D проекты, ну и соответственно кладкой, строительством каминов и мангалов занимаюсь. Ну что, ребята, еще раз всем большое спасибо. Желаю вам крепкого здоровья, богатства, да, счастья, всяческих успехов в жизни. Подписываемся на мой канал, кто не подписался. Ставим лайки. Всем удачи. Пока.